Преступник сверху бегает за мной следом по комнатам. Слышны его гупающие шаги, мерзавец, который вслед по пятам бежит. Куда бы я ни шел. Этот сексот представленный как восьмую квартиру для травли меня. Этот спецслужбист преступный бегает по всем комнатам и пускает газы. Службист бегает сверху по квартире 48 за мной следом из комнаты в комнату. Соседи сверху продолжают закачивать газ. Сейчас они начали закачку нового газа с запахом меркаптана, типа Анитон или VX американский. Вот сейчас, в данный момент, закачивают они. Прямо в туалете и в ванной сверху на голову мерзавцы. И слышно, как он бегает. Прокачал и бегает. Прокачал и бегает. Этот мерзавец, отравитель. В квартире 48. Для маскировки они приводят детей. Покрывать беготню преступника, который там бегает ребенок, прикрывая своей беготней шаги преступника, который приходит, закачивает газ. Как только я включает и закачивает отравляющие вещества. Слышны шаги преступника и закачивает газ, который они накачали компрессором сегодня. Под видом детям проводят схему. Используется стереотип человека. Ну как же люди, любящие детей, могут делать плохие дела? А вот оказывается могут. Очень удобная схема прикрытия. Когда это делают? Газ. Прикрытием детей. Как бы это у них дети играют. Они творят преступления и беззакония. Как проезжать автомобили, в брызгать окна, задувать отравляющий газ. Когда я начинаю обедать. В другое время их нет. Когда я начинаю обедать, они начинают отравляться. В подтверждение моих слов приехала машина «Хрусталь вода» Ахан 1202 АМ. Это одна из машин, прикрывающихся перевозкой воды, а совершающих отравление. Она снабжена пушкой, выстреливающей отравляющие газы, а также аэрозольными распылителями и системой омывателя стекла, брызгающей на окна. Также появился автомобиль «Лада» АН-5313МБ, тоже брызгающий гадом. Ну и тут демонстративно разыгрывается театральное представление по тому, как Хрусталь в воду выбегает несовершеннолетний и берет эту воду. Несложное театральное представление, прикрытие для простых людей, не знающих, не сведущих в системах отравления спецслужб. Это идеальное прикрытие. Сразу начинает сливать воду в туалете, пускать отравляющий газ. Как только я начинаю освежать воздух из распылителя, они сразу пускают отравляющий газ через туалет, ванну, через канализационную систему и вентиляцию. Вот это их действие отравителей этих. И это производится постоянно, ежеминутно. Этот мерзавец бегает, я слышу его шаги, этого преступника.
Институты по закачке газа от соседей сверху, маскируемые бросанием мячика на пол. Как только я начинаю есть, активизируются, и в них начинается, и в данный момент прикрывают закачку газа игрой ребенка мячика. Бросанием мячика на пол, в этот момент они производят закачку газа. Заставляют ребенка бегать, прыгать. Это все их схемы преступной деятельности, прикрытия своих преступных действий. Захожу в туалет. Производят слив и пуск газов через туалет постоянно, раз за разом. Сразу под звуки, играющие на костылях в подъезде, начинают стучать, закачивать газ. Под звуки человека-инвалида. Мерзавцы эти. Начинает беготня преступника и закачивание газа во всех комнатах. Вот слышен был стук или на кухне. Вот теперь в туалете бегает, стуки производит, закачивает газ. Мерзавец. Правитель. В квартире 48 надо мной. Цель у них отравить, сделать человека больным. Снова слышны закачивающие удары в коридоре. Цельное питание газом, одежду, квартиру, травить человека при этом. Вызвать у него искусственно неизлечимые болезни. Так как яды поражают нервную систему, пищеварение, сосудистую систему, сердце, поджелудочную, печень. Этими ядами они стараются вызвать неизлечимые болезни у человека и списать это на обычные болезни. Хотя они были вызваны искусственно, ежедневной подачей газа, целенаправленно, подло, преступно, тайно. Газы, они антихолестеразного действия.
проводят необратимые нарушения в нервной системе, соответственно, функции внутренних органов, обмене веществ, всех функций организма. Вот такова преступная деятельность этих отравителей, спецслужб и их приспешников из числа простых граждан, завербованных за деньги и за какие-либо еще преференции на их службу, на их подлые действия по отравлению людей, в частности меня. Также эти яды поражают органы дыхания, дыхательную систему, нарушают дыхательный процесс, нарушают цикл Кребса, при помощи которого проходят химические реакции дыхания человека. Все это преступники этих спецслужб, зная, умышленно делают. И делают, затрачивая колоссальные суммы и средства. Оплачивая все эти преступные действия этих всех спецсотрудников, этих внештатных сексотов и агентов, для того, чтобы отравить и уничтожить одного человека. Они в день до 250 автомобилей используют. Каждому автомобилисту они платят, как таксисту, за вызов. Можно представить размер суммы. Также пешие отравители. Эти отравители работают под прикрытием курьеров. И также получают оплату, как курьер, за свой проход мимо меня или под моими окнами и выпуск газа или аэрозоля. Это колоссальные суммы, которые эти мерзавцы тратят на то, чтобы уничтожить простого человека, законопослушного, гражданина Украины. А эти мерзавцы подлые преступники, нарушающие все законы, действующие подло, тайно, используя спецаппаратуру, спецсредства, спецяды, действуют свободно и ненаказуемо. Используются самые чудовищные яды: цианистый водород, сернистый ангидрид, цианистый мышьяк, фосфин, фосген. Используются цианокрилаты, используются карбоксилокрилаты, используются бинарные изопропиламилы, диамилы, метилфтордифосфаты. Это еще не полный арсенал этих преступников. Феноцетины. И все они пытаются человека, отравляемого и преследуемого ими, они выдать собираются или психически ненормальным, или педофилом, постоянно подсылают детей, постоянно муссируют какие-то слухи, лживые измышления, распускают ложь, не соответствующую никакой реальной действительности среди масс людей, окружающих, соседей. Это все преступная деятельность этих спецслужбистских отбросов. По деморализации, десоциализации, по уничтожению человека социальному. И не только социальному, а физическому. При помощи химических средств ядоотравлений. При помощи спецтехники, слежки незаконной, прослушки незаконной. Вот такая их преступная деятельность в общих чертах. Это еще далеко не все. Я описал и рассказал из их подлого арсенала действий против меня.
которых они совершали за все эти годы. Думая, что они самые умные, самые непогрешимые, самые неуловимые. И руководствуясь принципом «не пойман, не вор» и неосведомленностью общества в этих вопросах, они творят ежедневно подлые. Так, сразу начинает сливать воду в туалете по приходу. Как я домой, начинает закачивать газ. Стали прикрывать стуки закачки газа в комнате, в подъезде. Хотя работает лифт, эти мерзавцы берут в подъезде. Хотят. Прикрывают соседям сверху, этим преступникам, поселились. Травлю газами. О, гукнули, вот слышно, подтверждение моих слов. Вот, погупали и сливают. Теперь тарабанят. Они еще будут имитировать неполадки с унитазом. Хотя у них полгода назад, месяц назад сантехники там были. Они все делали заводку этого газа вместе с трубами проводными. Все там у них сделано. Все у них там сделано было еще год назад. И унитаз, и трубы, и водопровод. Просто все модернизируется. Все врезается. Врезается устройство подачи в воду, отравлять воду даже не. Когда я кран открываю. Все они имитируют. Эти спецслужбисты. Все они создают легенды прикрытия своим преступным действиям. А потом, а мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Играем мы с мячом. И продолжаются. Вот соседи уже стучат провокативно, они уже ихняя наглость, дерзость так называемая, она уже перешла все границы. Они уже начинают, если они тупотели, то теперь они уже начинают молотками, начинают подгонять под имитацию ремонта. Спецслужбам нужно как-то обеляться, делать себе всю легенды прикрытия. Прикрываются они чем? Всеми человеческими стереотипами, детьми, ремонтами, бытовыми, всяческими придуманными, надуманными проблемами. И все главное это у них будет происходить каждый день. Если до этого была тишь да гладь, то здесь начинается, вот даже мне мои слова перебиваются ударами молотка. Это говорит о том, что они слушают, прослушивают незаконно, мерзавцы. И в ответ стучат. А под окном ездят машины, которые на улице меня обстреливали отравляющими газами, когда я выходил. Газами типа аметон, запахом меркаптана. Еще каким-то газом типа изопропиламила, лиамилнитрита. Сейчас начали под окнами обрызгивать окна из системы омывателя стекла, распыляют из форсунок на окна специально встроенный баллон с отравляющим веществом и специальная система электронного управления через смартфон. Мы живем в 21 веке, а они нам крутят кино
по телевидению про спецслужбы, которые занимаются бытовухой с топором, ножом, бутылкой водки. В то время как электронные средства слежения, шпионажа, контроля и прослушки достигли таких высот неимоверных. И все это находится у них в руках спецслужб и полиции, которая полностью прослушивает все население, прослеживает и отсматривает, что у них даже в холодильнике находится. Они нам крутят кино, что в машинах ничего нет. Этого не может быть. Это в 21 веке, когда при помощи системы Arduino можно сделать любую пневматическую газовую систему, работающую от Wi-Fi, со смартфона, с приложения, которая будет импульсами циклично выстреливать, дозированно, четко определенные дозы яда при помощи давления 6 атмосфер, которое будет лететь на 40 метров на любое окно. Срывы не продолжаются, не прекращаются, то есть унитаза. И ходьба следом за мной, капитан. Фаза операции отравления у спецслужб переходит в фазу операции прикрытия. И прикрытие это будут осуществлять сотни человек. Все разом, скопом, все будут бегать, крутиться, суетиться со всех сторон, приезжать, рассказывать, распускать сплетни, придумывать небылицы. Тому подтверждение все эти стуки, которых еще вчера не было. Они сидели как мыши и топали только лишь в те моменты, когда нужно было нагадить, пустить газ. Сейчас они активизировались, когда пошла информация о их преступной деятельности. В магазине также продолжалось преследование, правда уже меньше. Но было послано полотер с машиной мне под ноги, чтобы мешать совершать покупки. Пару-тройку преследователей с рюкзачками. На кассе обрызгали мне продукты, отравили ароматным ядом аэрозольным. Обрызгали. Вот на кассах в супермаркетах они применяют аэрозольные отравители, распылители. Когда продавец пробивает через лазерный сканер, там вмонтирован незаметно аэрозольный распылитель, который незаметно распыляет на упаковку отравляющее вещество с ароматным запахом. Ароматный запах, как правило, это имеют фторфосфороорганические отравляющие вещества. Это очень страшные яды. Такая преступная схема деятельности в магазинах отрабатывается. На улицах те же самые автомобили с системой, вмонтированной в омыватели для стекла и фар, а также установленные пневмопушки струйного и импульсного выстрела с ультразвуковыми излучателями, обстреливают жертву или обрызгивают аэрозолями из своих систем омывателей стекла или фар, аэрозолями отравляющих вот этих самых веществ.
Такую преступную схему и деятельность используют коррумпированные спецслужбы вместе с коррумпированной властью, там я не знаю с кем, с коррумпированными другими органами, через частные фонды, вот сливают мне на голову опять, финансируемые Соросами разными и прочими благодетелями в кавычках, для уничтожения простых граждан. Вот так вот. Коварные свои преступные деяния. Здоровье целевым преступным образом